Как люблю, ребята, я рыбалку. Нету лучше отдыха, друзья. Бережок, а рядышком палатка, костерок, котлеки, петуха. Эх, рыбалка, рыбалка, рыбалочка моя, отдыхаю нынче я. Кайф такой, что сердце замирает. Смотришь поплавок, поклевки нет. Если жадный к рыбе сеть кидает, мне, скажу вам, важен сам процесс. Эх, рыбалка, рыбалка, рыбалочка моя, отдыхаю нынче. Так, все, мы собираемся. Вот стульчики забираем. Озеро успокоилось, стало красивым. Вот тут наш улов. Он, сразу скажу, небольшой. Карасики небольшие. Но спасибо тому, что есть. Сейчас, секундочку. Так. Оп. Ну, вот так вот. В принципе, что-то есть.